ревитализация. Да. Это глубокое увлажнение кожи дает мгновенный эффект. И Ульяновский, между прочим, только в этой вот клинике здоровья и эстетики, которая 20 сентября всех приглашает, и всем любителям, там, желающим абсолютно бесплатно будут предложены различные услуги. Ну, ты понимаешь, да, что там будет огромная очередь, а у тебя, пожалуйста, уже есть. Кому вот такую процедуру предложишь? Жене, конечно. Как ее зовут? К тебе домой вообще. Нахуй. Блять, ну ёбаный ты козел, блять. Крепкий матерный драйв, припев тот же. Ох, давай, давай. Давай, давай. О, давай, давай. О, давай, давай. Двигай телом, отдыхай. Давай, давай. За долонями і слухати серцем. Торгова марка Коблево, гордість моєї країни, представляє, який заспівані мови кохання у проєкті «Український». Тормоза. Тормозов нету. Молодец. Тормоза пропали. Сию секунду сейчас буду разыгрывать вкуснейшую пиццу 4 сыра на тонком тесте от компании доставки. С два берега. Для этого нужно было позвонить ко мне в эфир. Этот пункт выполнен. Алексей, здравствуй. Привет. Привет. Слушай, ну вот второй пункт — это выслушать отрывок из фильма. И пункт третий, в общем-то, отгадать, из какого фильма этот отрывок, назвать его и получить свою пиццу на тонком тесте. Что делаешь? Ты что делаешь? Я пошел на обгон, какого хуя ты меня выдавливаешь навстречу? Какую яму, блядь? Если даже ты яму объезжаешь, блядь, ты что выебываешь? Задавай, 2 минуты у нас есть. Пошли. Мужчина, тебе сразу говорю. Мужчина. Это живой человек? Живой. Ну, когда на него смотришь, конечно, странно, что он живой. Женщина. Ой, куда
Да, и меня по частоте вычислили там, да. На нахуй. Ёб твою мать, блядь, авария передо мной. Я, да, успел, вообще газель перевернулась нахер. Когда еще только произошла трагедия с Боингом, все вроде бы как стало ясно, Россия виновата, БУК и так далее и тому подобное, почему они вдруг решили как бы даже и не... Так, Миша у нас учился на двоечке. Он говорит, ну там двоечки, Ой, дура! Ух, ебать! Тормози. Догони его. Догони.
Комаров. Ну, есть, да. О, все. Ой, Валерий. Блин, Саня, я тебе перезвоню. Ё-моё. Да. Заснял? Да, по ходу дела. Ядрить, мадрить. Есть. Бля. Ну, у меня на видео все записалось. Та п'яно нічого. Мопед сложився, согнувся. Съебал с дороги, блядь. Съебал с капота, блядь. Ты чё, блядь, иди куда ты едешь, а? Ой-ой-ой-ой-ой. Что, а тебе вообще кто-то не порушает? Понимаешь? Гляньте, лошадь. Смотри, быстрее, лошадь бежит. Смотри в окно. Сколько? Бля, слушай, машина нет. Владик, аккуратно. Глянь, в окно, смотри, в окно. Я вон лошадь, откуда? Бля, вообще, бля.